Стараннями Православного центру розвитку сім'ї, сім'я в радість та друзів галереї Соборна активно продовжується тренінгова програма для підлітків у світі професій. Цієї суботи на учасників тренінгу чекав захоплюючий майстер-клас з фотомистецтва. Своїм досвідом з дітьми поділився професійний фотограф Юрій Павлов. Занятті я познайомив ребят з основою фотографії, також розказав теоретичні знання. Тобто полностью объяснил, как работает цифровой зеркальный фотоаппарат, раскрыл такие понятия, как диафрагма, выдержка, светочувствительность, рассказал, какие виды объективов существуют, для чего они, в каких целях, какой объектив нужен. Также мы попробовали, поучились делать портретные снимки, использовали на улице отражатель, потом вспышку и смотрели на разницу полученных результатов. Потом мы в помещении также поделали снимки со вспышкой, тоже использовались различные методы освещения. Считаю, что еще нужно сделать несколько занятий, чтобы ребятам больше знаний дать и закрепить сегодняшний урок. У майбутньому планується провести ще декілька практичних занять з основ фотографування. Зокрема, учасники тренінгу ознайомляться з використанням студійного світла. Ну я вже другий раз на, на цих майстер-класах, і мені дуже завжди подобається. Фотографія була моєю мечтою дуже очень долго, і поэтому мене особенно заинтересували сьогоднішнє заняття. Мені очень подобалося. і я надіюсь. что будет возможность применить все знания в жизни. Я бы хотела поблагодарить тех людей, которые создали эту атмосферу и этот день. И спасибо Саше, что она меня сюда привела. И мне понравилось, что сегодня сегодняшний мастер-класс. Я тоже люблю фотографировать и, может, в будущем куплю зеркальную камеру и применю сегодняшние знания. Спасибо вам большое. Мне очень понравился этот мастер-класс по фотографии. Было все очень доступно, интересно. И даже человеку, который, если, на мой взгляд, даже не занимался фотографией никогда, ему это понятно и так донесли нам информацию, что стало интересно и хочется дальше развиваться в этом направлении. Спасибо всем организаторам за то, что провели эти занятия. На этом занятии я узнала про фотографии, про фотоаппараты и их функции. Мне очень понравилось и еще раз хочу сказать спасибо.